Всем доброе утро! Сегодня у нас 22 декабря 2022 года. На улице -1. Снежок сохранился только на дороге. Смотрите, как красиво и как не очень красиво здесь. Сегодня по-прежнему сохраняется пасмурная погода. Все заволокло тучами. Ветерок есть. Он не сильный, но порывами и очень-очень холодный. Вчера был самый короткий день в году. Поэтому с сегодняшнего дня день постепенно, но начнет добавляться. Поэтому это очень и очень большой позитив.